«Синяя борода». Автор Владимир Коун. Она бежала очень быстро, сминая влажную траву и упорно прорываясь сквозь стену тесно растущих деревьев, смело протискиваясь между искривленных временем стволов и перепрыгивая оголенные корни, то и дело возникающие на пути. Бежала на грани возможностей, не обращая внимания на вездесущие ветви, словно жуткие тонкие пальцы, лезущие прямо в глаза, не замечая острых, как бритва листьев, в кровь терзающих босые ноги, что те, оставляя на сине-бледной коже свежие порезы или темные пятна кровоподтека, каждый раз причиняли нестерпимую боль. Стиснув зубы и не оглядываясь, она настойчиво двигалась вперед. Она очень устала, задыхалась. Сердце билось с бешеной скоростью, гулко отдаваясь в висках и рискуя взорваться прямо в груди. Во рту давно пересохло, а в глазах двоилось. Уставшие ноги несли машинально, все чаще спотыкаясь и оступаясь. Мозг вопил, умолял, требовал дать измученному телу передохнуть, отдышаться, хотя бы на время расслабить каменные от напряжения мышцы, но она не слушала. Отказывалась слушать. Страх перед тем, кто следовал за ней по пятам, был в разы сильнее банальной усталости. Настолько мощным, что даже острую, казалось, боль делал тупой, почти незаметной. Страх уверенно держался рядом, дышал в спину, хрипел и клацал зубами, рычал, наводя дикий ужас. Она чувствовала его каждым участком израненного тела, как гонимый остервенелым желанием впиться острыми клыками в податливую плоть, он мечтал настигнуть и повалить на землю долгожданную добычу, свой заслуженный трофей, а после рвать на части вздрагивающее в предсмертной агонии тело, обильно обливаясь горячей кровью и наслаждаясь собственным превосходством. Неожиданно впереди, на расстоянии пары сотен метров, мелькнул луч света. Затем погас на секунду, скрывшись за деревьями. И вот снова резко вспыхнул, завис на одном месте и ярко осветил пространство перед собой. Неужели у проклятого леса все-таки есть границы? Неужели там, совсем рядом, дорога и случайный автомобиль, невероятным образом оказавшийся на богом забытой трассе? И кто в таком случае его водитель, рискнувший сделать остановку посреди ночного леса? Друг или враг? Сверкнув крохотной частицей, где-то в сознании вспыхнула искра надежды. А затем, разгоревшись ярким пламенем, накрыла осторожность плотным покрывалом непоколебимой веры и серьезно прибавила сил. Мгновенно забыв про дикую усталость, девушка с двойным усердием бросилась бежать в том направлении. В свою очередь, не желая упускать беззащитную жертву, еще недавно бывшую так близко, стена из деревьев и колючего кустарника сплотилась только сильнее. Остервенело цепляясь за одежду, они рвали ткань в клочья, царапали кожу, пучками выдирали волосы на голове, били по ногам и рукам. Возникая из ниоткуда, непрерывно строили преграды и препятствия, с каждым новым шагом преодолевать которые становилось все труднее. Как вдруг внезапно все закончилось. Настолько неожиданно, что по инерции ноги успели сделать следующий шаг. Дальше, лишившись опоры, увлекая за собой остальное тело, они провалились в пустоту. Несчастная только и успела, что испуганно всплеснуть руками и вскрикнуть, как кубарем полетела вниз. Кувыркаясь и больно ударяясь о притаившиеся под землей камни вдоль склона, спускающегося к отражающий свет фар полосе асфальтового покрытия. Стиснув до треска зубы, она закрыла лицо руками и молилась лишь об одном, чтобы раньше времени не потерять сознание. Ни здесь, ни сейчас. Когда измученное тело наконец прекратило неконтролируемое вращение и неподвижно застыло, на нем не осталось живого места. Любое маломальски осознанное движение отдавалось острой болью, да такой сильной, что девушка едва не отключилась, и лишь гул мерно работающего двигателя, слабо доносившийся сквозь пелену спасительного забытия, помог удержаться в сознании. Сконцентрировав внимание на единственном шансе, которого, промедлив, она могла лишиться, беглянка через силу приоткрыла глаза.
Точнее, удалось только один, левый, да и тот раскрылся лишь наполовину. А вот веки правого вообще не послушались, медленно, но довольно ощутимо набухая. После, насколько было возможно, повернула голову. Сначала в одну сторону, затем в другую. Не сразу, но разглядела, что лежит возле самого основания дорожной насыпи, откуда немного правее виднелся тот самый спасительный свет автомобильных огней. Поморщившись, девушка обессиленно застонала. Тяжело перевернулась на бок и буквально заставила себя приподняться на локтях. Оставалось сделать последнее усилие — взобраться наверх. И хотя преодолевать сопротивление измученного организма было нелегко, сдаваться она не собиралась. Только не сейчас. Она твердо решила, что так или иначе осуществит задуманное, даже если придется ползти, глотая землю и сдирая кожу на руках. А когда это случится, она закричит, громко, как только сможет, чтобы ее обязательно заметили и спасли. Девушка поползла. Измученная, раненая, еле живая, метр за метром, подтягивая себя руками и отталкиваясь ногами. Царапая лицо, сбивая уцелевшие остатки ногтей. Вверх по песчаной насыпи. Туда, откуда пока еще доносился звук работающего двигателя. Туда, где ждало спасение. Туда, где должен был закончиться этот кошмар. Казалось, прошла вечность. Но перепачканная в сырой земле ладонь наконец коснулась холодного асфальта. Вот он, силуэт машины на противоположной стороне. На водительское место садится человек, хлопает дверью. Она бессильно вытягивает руку ему вслед. «Помогите! Не уезжайте! Пожалуйста!» Мечтает закричать, старается изо всех сил, но не может. Вместо истошного крика, сорвавшимся от изнеможения голосом, издает только хриплый, практически обреченный вопль. Он устремляется за удаляющимся автомобилем, слишком быстро затухая на фоне взревевшего посреди ночного леса мощного двигателя. Как же так? Слезы застилают глаза. Она не верит. Не хочет верить. Полулежа, трясущимися руками упершись в асфальт, немигающим взглядом смотрит на красный цвет габаритов, постепенно тающих во тьме. Вот и все. Единственный шанс растаял прямо у нее на глазах. Разрыдавшись, девушка медленно опустилась на холодный асфальт и, сжавшись в комок, закрыла лицо ладонями. Она не заметила, как внезапно вспыхнули стоп-сигналы. Не услышала, как взвизгнули тормоза. Как следом загорелись белые огни заднего хода, и практически исчезнувший в сумраке силуэт одинокого автомобиля начал медленно возвращаться. В десятки метров от нее, полулежавший на дороге, почти потерявший сознание, он замер. Громко хлопнула водительская дверь. Послышались шаги. И только тогда бедняжка очнулась, изумленно приподняв голову. Рядом с машиной стоял мужчина. Его внешность полностью скрывалась темнотой, но высокий рост и широкие плечи говорили сами за себя. В руках незнакомца вспыхнул фонарик. Ослепляющий луч света неприятно ударил в лицо, и, защищаясь, девушка рефлекторно закрылась ладонью правой руки. «Прошу вас, очень ярко». Луч нехотя ушел в сторону. Мельком скользнул по лицу, волосам, а после и по изодранному в лохмотье платью. Задержался на босых ногах. «Умоляю, мне нужна помощь», — тихо прошептала она, стыдливо натягивая перепачканную ткань на оголенные колени. «Ради всего святого, не бросайте меня здесь». Она не видела, но в тот момент незнакомец повернул голову вправо от нее и встретился взглядом с кем-то, кто сейчас стоял в чаще леса и внимательно следил за происходящим на дороге. Темнота полностью скрывала незваного гостя, но ярко горящие во тьме желтые глаза отчетливо выдавали враждебные намерения. Мужчина сделал еле заметное движение головой, позволяя удалиться, после чего существо
медленно развернувшись, бесшумно скрылась в гуще леса. «Бросить?» Девушка едва заметно вздрогнула, услышав знакомые нотки в мягком голосе мнимого спасителя. Ее глаза расширились, сердце испуганно замерло. На мгновение она задержала дыхание и осторожно подобралась, надеясь не выдать себя. «Ну что ты, милая? Ни в коем случае». Мужчина приблизился и присел на корточки. Протянув руку к ее лицу, он аккуратно убрал свалившиеся на глаза растрепанные, заляпанные грязью пряди. После завел пальцы под подбородок и требовательно потянул вверх, вынуждая ее взглянуть на себя. «Ты разве забыла? Ведь я предупреждал тебя. От меня убежать невозможно. Ты принадлежишь мне, и никто, слышишь, никто не сможет изменить этого». Мужчина кровожадно улыбнулся, оголяя острые белые клыки. Придвинулся ближе, практически вплотную к ее лицу, и в тусклом свете габаритных ламп впервые проявились черты его лица. Казалось бы, добродушная улыбка стала выглядеть зловеще. Полностью черные зрачки источали голодное вожделение, а дыхание участилось. Ноздри принялись широко раздуваться. Ногти на пальцах, все еще удерживающих подбородок девушки, медленно видоизменились, прямо у нее на глазах вытянувшись и искривившись. «Фу, Сергей!» Разочарованно воскликнула Маша, шутливо ткнув парня в плечо. «Ты же обещал романтическую историю. А это что за мерзость?» «Так она романтичная, клянусь!» Весело заявил в свою защиту парень, ловко уворачиваясь от отправленного следом подзатыльника. «Романтичнее не бывает. Просто по законам жанра сначала требуется экшн-сцену вставить, а уже после все остальное». «По чьим законам?» Девушка возмущенно вскинула одну бровь и, притворно надув губы, показательно отвернулась. «Знаешь что, Харитонов, иди-ка ты отсюда, вместе со своим экшеном». Она кивнула в сторону улицы. «Вон туда, под дождь». В ответ Сергей весело рассмеялся и примирительно протянул руки к жене, собираясь обнять. К его огромному сожалению, запланированная на вечер велопрогулка вышла совсем не такой веселой, как изначально планировалось. Совместный выезд на природу не продлился и получаса, когда наперекор благоприятному прогнозу на вечер невесть откуда налетели грозовые тучи и разразился сильнейший ливень. А еще через минуту, помимо проливного дождя, с неба посыпались ледяные куски, по размеру схожие с пластмассовыми шариками от настольного тенниса. В прямом смысле, разбивая все на своем пути, они грозили серьезными травмами и не оставили молодым людям ни малейшего шанса для немедленного возвращения домой. К счастью, в тот момент они как раз проезжали мимо полуразрушенного здания, одиноко стоящего на окраине деревни, где, не раздумывая, поспешили укрыться. Заросшее травой и колючим кустарником, практически скрытое от глаз пышными кронами вековых деревьев, оно когда-то давно являлось частью загородного имения довольно влиятельного дворянина. Затем, во времена революции, после неожиданного и бесследного исчезновения владельцев, было варварски разграблено и впоследствии заброшено на несколько лет. Послевоенное время имение частично восстановили под потребности возрожденной в деревне школы, в роли которой оно просуществовало вплоть до 80-х годов XX века. Тогда для ее учеников построили более современное здание, а по устаревшему было принято решение переоборудовать для нужд краеведческого музея. Да только по причине внезапно разгоревшейся перестройки данное начинание так и осталось на стадии планирования. Время шло, усадьба все меньше походила на жилое здание, и после пожара в 1994 году, устроенного группой пьяных подростков, окончательно перешло в категорию унылых развалин. За 2 недели до приезда в деревню Сергей с Машей сыграли хоть и не пышную, но довольно долгожданную свадьбу. Только в силу скромных финансовых возможностей недавних выпускников, временно не обремененных трудовыми договорами, отправиться в традиционное в таких случаях свадебное путешествие не удалось. И вместо этого Сергей предложил остаток лета провести в деревне, где в прошлом году скончался дедушка по отцовской линии, оставивший ему в наследство 2-этажный дом и около 4 соток земли. Конечно, предстояло прилично потрудиться, дабы привести жилище одинокого старика и придомовой участок в подобающий вид, но вариант отдыха на свежем воздухе, да еще в шаговой доступности от кристально чистого озера,
показался им обоим вполне подходящим в сложившихся реалиях. В итоге, недолго посовещавшись на данную тему, новоиспеченные супруги с огромными планами по благоустройству свежеприобретенной дачи с воодушевлением отправились в путь. И, конечно, нисколько не рассчитывали, что в первый же вечер совместного отпуска окажутся запертыми посреди старых развалин. У здания, в котором они были вынуждены укрыться, практически полностью отсутствовала крыша. Частично она разрушилась под влиянием времени, а частично от последствий того самого пожара несколько лет назад. По той же причине отсутствовал и громадный кусок задней стены. Помимо чердака, выполнявшего в настоящее время роль крыши, усадьба состояла еще из 2 этажей. Между собой они соединялись каменной лестницей, когда-то давно обладавшей удивительными по красоте резными перилами из древесины, но, к несчастью, до наших дней не сохранившихся, зато непосредственно на сами ступеньки ступать можно было абсолютно спокойно. Снаружи стены здания имели желтый, хоть и изрядно потускневший от времени цвет, и в целом выглядели более-менее сносно, а вот изнутри, облезлые, с местами раскрошившимся кирпичом и осыпавшейся штукатуркой, создавали неприятное, даже скорее отталкивающее впечатление. Более того, в темное время суток тусклые, без рам проемы окон добавляли им зловещего антуража. Пахло в развалинах неприятно. В основном букетом из сырости и экскрементов, как диких животных, так и человеческих. Повсюду были разбросаны куски разбитых кирпичей, обломков стен и досок с торчавшими наружу ржавыми прутьями арматуры и кривыми гвоздями, а также с лихвой хватало и обычного мусора, принесенного извне, от окурков сигарет до пивных банок. Побаиваясь подвернуть ноги или, не дай бог, поцарапать открытые участки тела, молодые супруги досконально изучать местную достопримечательность не решились, предпочитая расположиться на ближайших к выходу ступеньках, предварительно постелив на них пакет из-под приготовленных в дорогу бутербродов. Со временем, когда съестные припасы закончились, им не осталось ничего другого, как молча сидеть и тоскливо наблюдать за творившимся на улице хаосом. Благо разрушенная стена с одной стороны и отсутствие входной двери с другой всячески способствовали нехитрому занятию. На улице громыхали, толкаясь, тучи, а небо то и дело озарялось ослепляющими вспышками молний. Дождь стоял сплошной стеной. Порывы штормового ветра, периодически врываясь в здание, оголтело носились по пустым комнатам, поднимая вверх столпы пыли и легкий мусор, вроде обрывков газет до сухих листьев. Не находя себе места, в попытке развлечься и скоротать не очень веселые минуты вынужденного заточения, Сергей в итоге предложил жене послушать новую историю. В свободное время он занимался сочинительством, дабы непременно восхититься и выразить свое мнение. Но к большому разочарованию начинающего автора, впечатления у первого слушателя, наоборот, сложились крайне малоприятные. Позже, для вида недолго попереживав последствия громкого провала, парень ласково опустил ладони на плечи жены с очевидным намерением обнять и примириться, но Маша недовольно отдернулась. Удивленный подобной реакцией Сергей многозначительно выгнул одну бровь, непринужденно усмехнулся и, выждав небольшую паузу, робко повторил попытку. «Малыш, отстань!» «Ну прости, отстань!» — сказала. Парень на мгновение замер, обдумывая дальнейшие действия, а после неожиданно выдал. «Ладно, нет так нет». Сергей резко поднялся на ноги и, отойдя от лестницы на пару шагов, демонстративно достал из кармана смартфон. Усердно делая вид, что нашел занятие не менее интересное, чем внезапно прерванное общение с любимой супругой, безразлично буркнул. «Как скажешь». От такой неслыханной дерзости девушка едва не подпрыгнула на месте, возмущенно воскликнув. «Харитонов, ты совсем обнаглел? Что значит «как скажешь»?» «Ну а что?» Не удержался супруг и снова расхохотался, откровенно издеваясь над уязвленным самолюбием жены. «Я к тебе со всей душой, милая моя, прекрасная, комплименты сыплю направо-налево, а ты?» «Что я?» Не поняла Маша и лишь сильнее возмутилась. «Какие комплименты? Ни одного пока не слышала». «Конечно не слышала. Ты же мне слова вставить не даешь». «Вот как? Ну ты...» Под влиянием приступа праведного гнева девушка сжала губы и с воодушевлением принялась искать, чем бы запустить в наглеца мужа. Вскоре под ногами обнаружился небольшой, без острых краев камешек.
Маша подхватила его и в шутку не сильно запустила в сторону парня. Сергей без труда увернулся, одновременно скорчив разочарованную гримассу. «Ой, не попало», — насмешливо протянул он. «Целься лучше, мазила». «Ах так? Да я...» «Нет, ну вы только посмотрите на него». Решив подыграть нахалу, девушка вскочила со своего места и с очевидным намерением отвесить супругу порцию тумаков ринулась в его сторону. Не теряя времени, Сергей сделал 2 быстрых шага навстречу. С легкостью опередив не готовую к такому повороту жену, он стиснул ее стройную талию в крепких объятиях и, не оставив шанса вырваться, жадно впился в мягкие, слегка влажные губы. Первые секунд 10 девушка яростно сопротивлялась, но быстро сдалась, с удовольствием ответив на настойчивые поцелуи мужа. «Какой же ты у меня все-таки еще ребенок, Харитонов!» Осторожно отстранилась Маша чуть позже и, прикрыв глаза, тихонько коснулась лицом его твердой груди. Мягко улыбнулась и тихо добавила: «Люблю тебя как безумная». «За что только?» — спрашивается. «За то, что другого такого днем с огнем не найдешь». Девушка возмущенно отпрянула и не сильно хлопнула ладонью по груди зазнайки, правда тут же снова прильнула к его губам. «Дурак», — прошептала она, когда муж переключился с губ на шею. «Ну перестань, вдруг кто-то увидит». «Да брось». Сергей даже и не подумал прерваться. Погода на улице такая, что никто из дому и носу не высунет просто так. А уж для того, чтобы осознанно забраться в эту развалюху, тем более. Но мы-то здесь. Всего лишь досадное недоразумение. Стоило ему произнести последнюю фразу, как за стеной в соседней комнате послышался шум посыпавшейся штукатурки и чьи-то размеренные шаги. «Что это?» Маша вздрогнула и осторожно выглянула из-за спины мужа. «Ты слышал?» Молодому человеку не понравилось, насколько бесцеремонно его отвлекли от приятного занятия. Недовольно закатив глаза, он что-то тихо буркнул себе под нос и нехотя обернулся, одновременно прислушиваясь. «Ну и?» «Что значит «ну и»? За стеной кто-то есть». «Машуль, давай только жути не будем нагонять», — попросил Сергей, так ничего подозрительного и не услышав. «В здании никого кроме нас нет, да и сами мы скоро свалим. Вон град, похоже, прекратился совсем. Еще немного подождем, пока ливень поутихнет, да и двинем...» «Харитонов, я что, дура, по-твоему? Говорю, там есть кто-то, сходи, посмотри». «Да на кой я туда полезу?» — не сдержался муж, шумно выдохнув. «Ноги ломать?» «Уверена, ты справишься. А если там лиса бродит или волк?» «Ага», — раздраженно огрызнулся супруг. «А почему сразу не медведь? Как раз вот и закуска на подходе». «Слушай, закуска, иди давай уже». Засмеялась Маша и по-доброму подтолкнула мужа в спину. «Осторожно только». Сергей нехотя повиновался. Честно сказать, желание лазать по битому кирпичу и каменным осколкам, коих тут было в достатке, да еще и в летних сандалиях, у него не было никакого. Не говоря уже о том, что существовал вполне реальный риск вляпаться в сумраке в чье-нибудь дерьмо. Но неподдельный испуг в глазах жены, пускай тщательно замаскированный, от него не укрылся, не оставив иного выбора, как согласиться на ее уговоры. Опёршись одной рукой на стену, за которой находился предполагаемый источник шорохов, не уставая при этом словесно выражать острое недовольство глупой затеей, парень сделал несколько шагов вглубь здания. Внимательно смотря под ноги, он в первую очередь старался обходить скопление острых осколков кирпича и ломаных досок, где запросто могли притаиться сюрпризы в виде обломков ржавых гвоздей или старой арматуры. Перспектива подхватить столбняк или какую-нибудь похожую гадость совершенно не устраивала. Обогнув стену, Сергей оказался в коридоре, пройдя который можно было добраться до противоположной стороны здания и входной проем в соседнюю комнату. В двустворчатой паре дверей, что должна была его закрывать, не хватало левой части, а вторая висела всего на одной петле. «Что и требовалось доказать», — громко подытожил Сергей, торжествующе поворачиваясь к жене. «Пусто. Здесь только ты и я, моя милая, и никаких поводов для беспокойства». Он уже хотел пойти назад, когда краем глаза заметил, что в темном прямоугольнике проема мелькнул силуэт, похожий на человека. Парень опешил. Тщательно растер ладонями лицо и, напрягая зрение, присмотрелся внимательнее. «Серёж, что случилось?» — поинтересовалась Маша, заметив его озадаченность. «А? Да нет, ничего, не волнуйся. Показалось просто. Побудь там, хорошо? Я скоро вернусь. Проверю кое-что».
Только давай недолго, ладно? А то у меня предчувствие нехорошее». Сергей не ответил, точнее, уже не слушал. Он обратил все свое внимание на дверной проем и напряженно размышлял. Внутри комнаты быть никого не могло. Проведя столько времени внутри здания, они не могли не заметить, если бы сюда зашел кто-то третий. Конечно, если только этот кто-то не спрятался здесь заранее. Но для чего? Может, бездомный? Или наркоман? Принял дозу, когда нас здесь не было, отключился, а сейчас пришел в себя и шаркается туда-сюда, не осознавая, где находится. Чушь, конечно, но проверить стоит. Подняв на всякий случай с пола деревянный обломок оконной рамы, Сергей, стараясь лишний раз не шуметь, не спеша приблизился ко входу в комнату. Прижался спиной к стене и осторожно заглянул внутрь. Никаких опасных животных или неадекватных людей там не оказалось, и, внимательно осмотрев каждый угол, он облегченно выдохнул. Кроме вездесущей грязи, облезлых и исписанных маркерами и краской стен, внутри не было ничего необычного. Разве что на полу, в 10 шагах от его ног, разлагалась полусгнившая тушка кошки, прямо посередине брюха имевшая рваную рану, внутри которой копошились мерзкие личинки, а прямо над ними в хаотичном танце вился рой толстых жужжащих мух. Также возле одной из стен одиноко стоял непонятно каким чудом уцелевший деревянный стул с разодранным сиденьем и выбитой спинкой, явно не современного производства, а единственное в комнате окно обрамляли серые заляпанные шторы, вяло подрагивающие в такт завывающему ветру. Стоп. Шторы? Надо признать, наличие довольно хорошо сохранившейся ткани посреди столетних развалин серьезно поразило Харитонова. Чего-чего, а подобного Сергей никак увидеть не рассчитывал. Внезапно правый глаз вновь уловил движение в коридоре, и парень испуганно обернулся. Опять никого. Но на этот раз он готов был поклясться, что в конце коридора только что прошел человек. С обломком бруса наперевес он пулей метнулся в том направлении и, добравшись до Т-образного разветвления, еще раз огляделся. По-прежнему никого. Да ну нафиг, еще минуту постою здесь, и не такое привидится. Харитонов раздраженно сплюнул себе под ноги и несколько раз глубоко вдохнул и выдохнул, успокаиваясь. Приняв твердое решение возвращаться к жене, он развернулся и бодро зашагал обратно, но, проходя мимо странной комнаты, случайным взглядом снова скользнул по окну. От представшей ему в тот момент картины Сергей замер на месте. Возле полусгнившей рамы теперь стояла женщина. Она была одета в старомодную белую сорочку и длинную, скрывавшую обувь, черную юбку. Ее волосы были собраны на голове в причудливую прическу, а руки сложены на груди. Лица Сергей не видел, она стояла к нему спиной, но почему-то сделал вывод, что ей не больше 40 лет. Что за... Сердце забилось чаще, дыхание участилось. Ноги в одно мгновение стали ватными и, показалось, попросту приросли к полу. Кто она? Человек? Привидение? Это вообще наяву? Мысли заметались в голове с бешеной скоростью, хотя Сергей всеми силами старался сдерживать необдуманные выводы, пытаясь размышлять рационально. Призраков ведь не существует. Может, это розыгрыш такой? Или она просто местная сумасшедшая, которой нравится одеваться под старину? Извините. Харитонов буквально заставил себя подать голос, обращаясь к странной незнакомке. Простите, если напугал вас. Он хотел сказать еще что-то, да только слова застыли в горле. Сергей вполне явственно ощутил присутствие чего-то зловещего, полностью заполонившего все вокруг. Он бы не смог точно объяснить, что именно, но в тот момент ему резко стало не по себе. К тому же значительно снизилась температура окружающей среды. Парень рефлекторно поежился. Отказываясь поддаваться панике, сделал еще один глубокий вдох и, не торопясь, выдохнул. Облако горячего пара заметнулось вверх от его рта, окончательно изумив и без того шокированного человека. Вместе с этим со всех сторон в дом начал проникать и стелиться по полу густой серый туман. Плотно окутав ноги Сергея, он, словно призрачный змей,
уверенно двинулся в сторону молчавшей все это время женщины. Как только мгла коснулась ее ступней, незнакомка словно очнулась от сна. Она медленно повернула голову, заставив парня буквально онеметь от ужаса. Абсолютно бледное, гладкое, как у восковой куклы, лицо не выражало ни единой эмоции. Две пустые глазницы зияли чернотой, а плотно сжатые губы представляли собой прямую красную линию. Женщина, не торопясь, выпрямила вперед руки и, раскрыв ладони, тихим голосом попросила: «Вы не могли бы проводить меня на улицу, сударь? Сама я, к сожалению, ничего не вижу». Сергей непроизвольно сглотнул. Шокированный, ничего не понимающий, он смотрел на две раскрытые окровавленные ладони и не смог воспроизвести ни звука. На одной из них лежали человеческие глазные яблоки, а на второй — бурые от запекшейся крови портновские ножницы.